Мы находимся в административном здании Слуговочного кооператива Коммунальный рынок на улице Крымской города Херсона. На территории Крымского коммунального рынка находится часть бутиков Слуговочного кооператива Крымский рынок. Значит, работниками нашего Днепровского района ежегодно два раза проводятся проверки пожарного состояния Крымского рынка и коммунального, а также позаплановые проверки на выполнение пунктов, предписания плановых проверок. Пожарная сигнализация. Есть у нас часть бутиков и киосков, которые находятся под, под высоковольтной линией электропередач, что категорически запрещено. Это является угрозой гибели людей и возможных возникновения пожаров при повреждении этих линий электропередач. То ли от ветра, то ли от коротких замыканий и так далее. Фактически все бутики 100% обеспечены нетушителями, которые обслуживаются. Начальник клуба ДПЧ-10 Деченко Андрей Павлович при проведении учений на Крымском рынке угу. по улице Крымской, при, при, по прибытию, была команда плана установить автомобиль на пожарный гидрант, проложить магистральную линию, 5 рукавов и рабочую два рукава на, администра, на администрацию коммунального рынка. Mm -hmm. Возле пожарного гидранта находился автобус, но в свое время он также мог находиться и на, на самом пожарном гидранте. И так как там не, не обозначено, нет указателя, что на таком-то расстоянии находится, например, 40 метров от здания, находится пожарный гидрант. То есть, если бы э, был э, установлен автобус на пожарный гидрант автомобиля, в котором перевозят 2800 литров воды, хватило бы для подачи нас на среду пожаротушения примерно где-то в течение на, на 10 минут. А дальнейшее действия нужно было бы вызывать помощь, плюс это время затраты, то есть убыток, ущерб, все это увеличилось в много разы.